продолжаются вот эти протесты. Вот. И э, каждый раз, когда сносили забор, они ставили его все как крепче и крепче. И в э, последний раз, а, даже жгли его, там, ну, в общем, это никак не работало. И они э, уже сварили забор, э, из таких металлических прутьев натянули его жестью и заселили туда тетушек. Вот. То есть, э, раньше они просто их пригоняли на все наши акции, а сейчас они туда их конкретно заселили. Люди, ну расходьтеся, будь ласка, не кидайте наши хлопцы, <music> Куда Что ты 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 будешь головы лечить им? Или кто? Не расходимся. Там куча людей. Какая куча людей? Кирпичи летают. Кто будет штурмовать? Не расходим. Идем на дорогу. Идем на дорогу. На Понимаешь? Ты будешь? У тебя каски есть, чтобы люди штурмовать? Не психуйте.

Мало, мало! Скажи просто, що там депутат, тому що ж не розуміють, що, що відбувається. Зараз наш депутат Андрій Березовський намагається а, налагодити ситуацію і а, спробувати щось з цим зробити. Близь. Там один із тих, які перепригнуть, вони погано. Вони пообіцяли, що коли того буде нормально. Двоє випускають. Ну, не там сколи, чу... Нам... ну, а Ні, так? вони їх випустять, все добре, вони їх не, не б'ють нічого. Це Я з голиною спілкувався, це вони це їх не б'ють, просто думаю, що? Що? з них стало погано. От... Чого вони Я... його не відпустять? Відкачують. Да мы сами его выключаем. Так, а скоро мы можем... Вы знаете, что... Да. Я откуда, не откуда, смогу... Откуда я могу знать, если я не там? Я в курсе. Так, ну, а что вот можно это, сделать? Вот Почему это... милиция мне ничего не делает? Не я общаюсь с застройщиком, Так вот это, с, это указание с Почему так милиция депутат, ничего не делает? Милицию? Так я вызвал. И что они говорят? Да, этот, вызов приняли, едем. Засекайте время, я потом на камеру сниму скалицу через кометру. Я звонил, я звонил, ищу. Засекаю час, 20 мая, приехата милиция. Сказали, ну, что вы сказали, вы что сказали, что выпустят, Сказали, что выпустят, а да почему их там держат? Вас это не Потому что одному из них плохо, а другой отказывается. А, а чему одному из них плохо? Да. А, да. Мы не а вы не знаете. А, а что да. вы кто, вы переживаете, А чего да. не пригласите голову? Да. А чего голову не пригласите? Там еще А чего вы людям говорите? что это законная стройка? Нет, зачем вы говорите?

Одійдите, одійдите. Ми одійдите. Ми показали, що але ми не можемо діти інакше, і не можемо інакше, інакше. А, прийшов? прийшов і сказав, інакше досплюгати. Хто прийшов? Оце дяденька в штанах. А, а Хто він? Що сказав про ворота? Іди сходи, спитай.

с тем, как она приехала на захист. Я говорю, уже акция, 5. Ну, я вам скажу так. Э, вот это, это неправильно. Потому что люди, которые едут сейчас домой, они не виноваты в том, что пару сумасшедших решили свои протесты. Но смотрите, они, они, enzymearo. они подождали минут пять, и милиция приехала, а там убивают парня, и никто не приехал в течение 15 минут. Послушайте, ну что значит убивают? Я не знаю, кто... Убивают, там... Послушайте, мне, все равно, столько вы убивает, но мне не все равно э, <Justice> на то, что я еду с работы и не могу домой попасть. Я устала и хочу домой. И мне вам, все равно, да, да. Убивает, вам все равно, если кого-то убивают, вам все равно. Для того, чтобы предотвратить убийство, вы, пожалуйста, обратитесь к сотрудникам органов внутренних Они, они не приезжают. Но я Можно тут совершенно не приезжаю. Какие вы все? Нет, я ну хочу... Вам. Пожалуйста, так ну вот хорошо. я хочу вам сказать всего вам хорошего. Всего, всего хорошего. хорошего. Всего Мы приезжали здесь. с ваших Донецков сюда и наш Киев тут запощает. По Уважаемые! Уважаемые!

Дом культуры был частью инфраструктуры, вот, то есть там вот, в 60-х, 80-х годах он перестраивался, а, вот. И в 90-х, как это происходило, где завод был приватизирован, его Злодії та бандити. зробили із заводу відкрите акціонерне товариство. Як ми бачимо, будівництво на проспекті Перемоги 71 іде повним ходом. Кран подає плити. Зараз будуть заливати вже бетоном шостий поверх.